Так, ну вот зима настала на нашем объекте. Все засыпает. На улице минус. Ну, короче, снег лежит. Совсем холодно. Говорят, печи нельзя ложить в такую погоду. Я не знаю, это, наверное, не знающие люди вообще. Че? Ну, говорят, что печи нельзя ложить в такую холодную погоду. Кто сказал? Да, не знаю, тут сказал, я говорю, что можно спокойно все это делать и без всяких проблем. Толмач, я думал, ты кто-то позвонил. Вот, пожалуйста, температура плюс 10. Печь кладется. Вода не замерзшая. Стоит со вчерашнего дня. О, нормальная водичка. А все дело вот в этом инструменте. Если у вас есть такая тепловая пушка, вам не страшен серый волк и никакой мороз. Замерзший песок, глина. Это глина замоченная, это не страшно. В течение получаса все растает. Готовые растворы есть. О, видите, ходим в куртках, а я вот так раздетый. Ну не знаю, видели, нет?